Да, Руслан. Надо пусть смотрит. Так же не видно, Руслан. Давай, иди сюда, смотри. Иди ко мне на шею посажу. Арслан. Иди, папа надо не шею посадит. Тимур, ты зачем упал там в эту, а? Зачем? Biz navigasyonu 8'inde tülesek, anarı yukarıya kaçıp koyuyoruz o şeyinde. Kaçan o? Fevral'ın 8'inden sonra. Анда долларға керек түгел. Неге? Просто забираешь машину и все. Без этого наперед платим. Нет. Boyga tüleseli, yanvarda tülesi, bir tapara, и все.
он уже кланяется. Давай еще раз. Мне так нормально. Давай еще раз. Подожди. Нет, я не помню. Все, хватит. Давай еще. Все, Хватит, хватит. хватит. Давай еще. Салют смотрела. Дядя Вовка. Давай. Давай, давай. Давай еще раз. Подожди, мы салют смотрим, Арслан. Вон белки какие красивые. Посмотрите на меня. Ой-ой-ой-ой. Салют смотрел. Такой красивый салют. Давайте. Подожди, посмотрим, Арслан. Это не слушайся, меня бросают. Это не слушайся. Давай еще раз. Еще хватит мне. Снимай. Давай еще. А не кидай, не кидай. О, смотри, какой красивый. Арслан, ты куда? Арслан! Иди сюда. Ты куда пошел? Я бы Карима хотел встретить. А, Карима встретил. Стойте здесь. Нечего туда ходить, потом ты куда-нибудь пропадешь. Вон Карим идет к тебе. Вот самый умный к тебе смотрит салют. Последний этаж. Какой этаж? Самый последний. Все был, да? Вот такой вот у нас салют был. 2020 год.